Это угол Розы Люксембург Шевченко. Куча каштанев накиданных. Выражайте, Что-то неимоверное здесь делається. Давайте тут трошки Місцевих опитати. Але воно також повністю розбомлено, І двері також відсутні з цієї сторони. Селами. Що у вас тут розташовані? Вони в жахливому стані. Як давно вони в такому стані? Чи щось робиться? Скажіть, будь ласка, вже другий рік, як не більше. Ви щось робили для того, щоб їх поладову? Відремонтували? Так, да, зверталися в міської ком і до депутатів. Вони нічого не роблять. І жиденко приходив, теж так подивився, тільки так і все. А коли ви звертались? От там на третьому етажі, ось від двері нас. Активіст наш, ну, старший по під'їзду, ви заді до неї. А, третій поверх? Да, вона зараз вдома? Так, да, вдома. А яке звати? Ларіса. Добре, дякую за розмову. Можете... Вона все знала. Вона там писала, сама пісня зверталася. А, ну, в принципі, скажіть, ви зверталися, нічого не робилися. Да. Ми з проєктом до вас звертаємося зараз прохання про допомогу від депутатів, збираємо прохання від людей. нашего места, а, и скажите, пожалуйста, вы там, сколько денег треба, що для да, да. В этом, в принципе, А помітили, что у вас визальные приміщення для приезда с чем-то ровнования. Скажите, пожалуйста, сказали, что вы этим этом занимались. Куда вы вортались и что для этого? А вы кто? Полтавленко ось. Так надо, хочу причесаться. Голова отлично болить. А з приводу підвальних приміщень, те що відсутня повністю покриття, чи давно воно в такому стані знаходиться і чи щось робилося? Ну от, от мама я отримали письмо, сейчас вам покажу. Сказав, що вся Україна така. Совесть України. Написали ви письмо. Послали, сфотографували, послали фотографії. Тут то есть само письмо, і відповідь. Письмо ми писали, що вот это ж в аварійному состоянии не ремонтувалась, то все. Собрали, що тут кучу подписій і віднесла я в совість українського. Квартира пішло нам. 29 40-го, го 32 -го. Ну, Дві наш подзома, 3 угу. квартири. Це 20 градусов до вашої під'їзду, так? Вноситься. Да. Ой, ну наш основной, потому что все коммуникации всем слесарям сюда заходить. Там не и mm ничего, -hmm. я ваша Вот, ну я не видела соседнего подъезда, у кого балкон над этим провалем видели, как года полтора назад Шека пришли, выварили дверь эту металлическую или решетку, выварили саму раму, в какую вставляется. И она им говорит, что вы делаете, будут бомжи туда лазить. Говорит, оно соржавело, на автомор соржавело, еще тебя перевез, перенесет. Ну, ясно делать, она оно было деревянное, так никто кого не трогал, так как оно металлическое, они и срезали на металлолом. И прибили щит. Ну, бомжи, естественно, его отбили и туда всю зиму лазили, как вот в крайнем подъезде, в крайнем, в последнем, Этой зимой один раз они бомжи залезли купаться, открыли воду с отопления, из батареи вода туда отлилась. Люди слышат, что в батарее гудит, вызвали аварийку, они говорят, так они же открыли трубы. А второй раз зажгли, там полили что-то такое, грелись. Пожар был тоже, чуть не угорели, вызывали пожарку, пожарники туда зашли, откуда бомж выскочил. А вообще у нас бомжи, вон они где живут. он дырка, вот, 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 вот ниже, или с окна у меня с комнаты пошли. Да мы выйдем, а, мы выйдем. Туда пройти свободно, да? А вот, вон она, ой, мужик, Господи, вы раздышите. Вон она дырка, вот видите дырка? Вот туда лазят они. А -а -а. Там у них матрасы. И он криком кричит, я здесь живу. Вы тут чуть ли не у меня в гостях. Вы целый? Да, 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 он живет тут вот там. И как бомжи, драки. А с приводу, так, что вы кажете? Вы направляли, что вам им ну, почитайте, что то Вкратце, можете мне рассказать, что... Своими словами. Своими вот, словами не расскажу. Ну, что вся Украина разбитая, и что будут иметь на в виду. Ну, после этого, ж, после совести Украины, после Мамая, написали обращение к Льву Жиденко. И он выделил нам три рулона рубероида, 39 досок и 9 брусьев. И вот это завтра будем сбивать тот подъезд, накрывать. Угу. Ну, а да потому что уже сосед там выложил из кирпича, и теперь осталось только накрыть. А мы его тут чистим, завтра будем продолжать чистить, потому что нужно поставить же там дверь теперь какую-то. А чтобы дверь открывалась, надо расчистить. А за этот год все засыпалось, и вот это мы уже чистим, чистим, залазим туда, ну завтра опять же, субботник будем продолжать чистить. Mm -hmm. А тогда же обложить каким-то шкаркасом, а тогда же на него вот этот же брус с этим срубим. Много людей выходят на субботники? Ой, нет, не буду. Не одни и те же, одни и те же. Старший по подъезду Сергей с семьей, Верещака Иван Яковлевич с Верой Васильевной, Ольга Владимировна. Мы ну, так же, это свои кошты, так, спрямовывали свои кошты. Но мы с подъезда сложили. сложились по 200 у нас 12 квартир. Цена 1, Ну, на да, один же на свой сложились. И у нас 12 квартир по 200 гривен, 2 400 мы собрали. На вот это, чтобы же сделать этот низ. Там же, же надо положить его, потом же как-то укрепить, чтобы оно никого не убила. Mm -hmm. Ну, так в подъезде инвалиды, пенсионеры. И, кстати, сегодня ночью умер у нас сосед на восьмом этаже. болел рука но тем не менее они хотели нуждались, а деньги сдали по 200 mm миллионов. То есть мы прохаем наших депутатов помогать людям с решением этой проблемы. Сделайте, пожалуйста, подвальное помещение. Спасибо. И, ну, вот Светлана ходила в э, ЖЭК. Ну, он ей сказал, Да, проводка, да, вы можете вот это и обработать. Светлана, если он дома, если не спрашивает, то она есть пожар ничем не помог. Ничем абсолютно. Жиленко, он хоть видимо нам доски и эти. А, а есть у жильцов задолженность уже э, по подъезду у вас? Ну, у некоторых, наверное, есть. У меня лично Ну, точно нет. вы не знаете, да? Ну, вывешивают на подъезде. Ну, может, две квартиры из 12. -ти. Ну, а потому что пенсионеры субсидию оформляют. Mm -hmm. Ну, вот у них, по-моему, задолженность есть. Если что, не в аварийном состоянии, на металл посрезали. Ну, есть там пару разбитых. А как жек. Жек это еще майданчик ну, в одном здании? Да, не ремонтировали, а посрезали. И... Там сейчас там майданчика нормально? Ну, есть с той стороны, что а, осталось. Ну, в торце дома. Ну, когда они это все ж приехали, куча народу, мастеров, жека, Старшие, то и все, и работяг полно, и сварка. Я говорю, ну мы же отварили тут всяких этих металлических. Ну забейте, заварите, их. раз у вас и сварка и все есть. То дырку заварить, чтобы бомжи не лазили. Там у нас и в туалет все ходят, и бомжи кол колятся, придут, завяжут. Там шприцом шприцов даже будем идти, посмотреть, даже в подъезд там заходит, пойдем сюда. И вон шприцы. Mm. И вот. ну, А значит, милиция заверяет, вот, что большие надежды на то, что будет когда новая полиция снова нового года. Вот у нас с Шиденко встреча была, я же это опять. Но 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 ну вот когда, когда холода когда лето, они колются. Вот здесь где-то они живут. На этих трубах, по-видимому, они теплые еще холодная. Ну, еще холодная. Вот такой гадюшник.